не слушаешь меня. Да нет, я слушаю. Ты говорила про парня в Пэти и что? Нет, про Паулу. Про ее парня. Возьми Паулу и Пэти. Возьми их парней. Лучше, значит. Господин знать. Пошли, пошли, пошли. Так, надо... Я стесняюсь. Дайте мне 4 минуты, сэр. Взять Олимп под охрану. Далее Так. Красный код. Воздушная группа 1 и 2 скомпрометированы. Ну, здесь разъем не только. У нас один. Ну, не получится.